<ган> он был у Филиппа, или он был, потому что там было Нет, две, да, две, да, так сказать, там был Филипп, я я имя, и его вот. Да, да, понятно. Я он он сейчас, вы знаете, в этом самом дурке там счастье Я знаю, что Крячева там ротация Но просто была, я знаю, что у меня там четыре человека из года, оставшиеся неповрежденными, относительно там на базу вернулись. Там, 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 замес большой. потому что там, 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 у, меня, есть двух с половиной примерно десятка человек личного состава. Вот, значит, последний раз на Хрящеватое поехали 13, вернулось, там один там остался рыжий, вот, и трое ребят вернулись на базу, все уже свернули. Мы сегодня провожали Сережу Медведя, вот, который, не знаю, там, Слышали, не слышали, он ему привез. Ну он не был не мало, он, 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 он из местной самообороны нет, медведь, он ему было 42, он из местной самообороны. Вот ему прилетело в столке, там поцепило легкие и почки. Он ему имтровой почки удалили, он лежал анимации, в реанимации в у нас в Вчера утром мне позвонили, медведь 5 утра умер в поле был последний сутки. Сегодня мы два бойца приехали, отсюда помогали уже жене там рефрижераторы я его в морге провожал с ними тоже, наверное, и говорю, что хоть это самое, ребята подошли, говорят, что это давай, там гроб возьмем, я говорю, правой рукой могу хоть нести, так говорю, я в последним бою с медведем нашим не было, так сказать, последний боюсь. Можно у вас взять интервью отдельно?